У меня к 15 годам уже был целый цикл деревенских песен, а это была моя первая любовь, понимаете? И вот поэтому я учился в 10 классе и написал эту песню. 50 лет назад она была совершенно другая, в ней 8 куплетов. Вы готовы спеть все? Да. И снова льется легкий нежный звон, любовной дрожью тело наполняя. Колокола любви со всех сторон стучат в висках и сердце опьяняют. Колокола любви со всех сторон стучат в висках и сердце опьяняют. Янтарным светом все омыто вновь, в душе сияют блики золотые. Колокола любви волнуют кровь, напоминая встречи дорогие. Колокола любви волнуют кровь, напоминая встречи дорогие. А ты опять сегодня не пришла, а я так ждал, надеялся и верил, что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Миш, прямо у двери. Вы слова забыли, что ли? Пройдя, положишь их на подоконник. Как я замерзла, скажешь, обогри, и мне протянешь озябшие ладони. Теперь помедленнее, пожалуйста, как я замерзла, скажешь, обогри, и мне протянешь озябшие ладони. Теперь кусая губы до крови, гляжу я в темень, двери отворяя, но никого. Колокола любви, колокола душе моей с тоскою собирают, но никого. Колокола любви, колокола душе моей с тоскою замирают. Нет, давайте вот что с вами сделаем. Геннадий, вы не будете ли так любезны подарить нашей программе эту песню? Мы ее разучим и споем в том ритме, в котором мы привыкли ее слышать 50 лет. Можно? А вам огромное спасибо за то, что вы сочинили, придумали эту песню. И спасибо за ту вашу первую любовь. Друзья, давайте один куплет, так как мы пели всегда. Костенька, Мирошник, спасибо тебе большое за... Громадное спасибо за такой прекрасный портрет. Давайте один куплет, дорогие наши телезрители и зрители в зале, как мы это знаем. Все вместе. Вот ты опять сегодня не пришла, а я так ждал, надеялся и верил, что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Друзья, приходите в наши распахнутые двери, в нашу гавань. Каждое воскресенье на 5 канале.